Привет! Вы на канале Валентин Одиноков. Как вы видите, я дома. У меня была запись «Амулет танцев», была запись «Полнолуние в полночь», была запись «Под землей», была запись. Вот это была запись «Стройка под баней», была просто новая стройка. И все новое у вас на глазах, все. И, давайте сейчас, у меня вот есть идея. Сегодня мы будем лепить разных монстров из пластилина. Давайте достанем. Сейчас я достану. Ого-го, сколько здесь цветов. Вот смотрите, вот просто смотрите. Их здесь так много. Вообще. Так, ладно, давайте сперва начнем. Знаете кого? Сиреноголового строить. Ребята, если вы хотите узнать, какого я еще буду делать монстра, тогда подпишитесь на мой канал, поставьте лайк и напишите какой-нибудь комментарий, пожалуйста. Если что, ссылка, описание у меня очень крутое будет. Небольшой сюрприз. Я напишу вам название того, что я знаю. Ладно, ребята, приступаем. Какой будем? Я думаю, давайте начнем с головы. Так, смотрите, оно мягкое, реально мягкое. Так, давайте согреваем. Так, ладно, давайте размякаем его, чтобы он был очень мягкий. Да он и так мягкий, ладно. Ой, давайте отлепим одну сирену будет у сиреноголового. Так, разрезаем. Так, теперь нужен красный для рта. У него же рот в сиренах. Немного берем. И давайте поставим. Да, Веронь, я ролик снимаю. Это моя сестренка. Ладно. Да, она сейчас говорит. Послушаем ее. Слушайте ее. Кстати, я вот уже немного сделал. Я покажу вам, что я сделал. Опять она кричит. Она звонит. Она вот это делает, ладно. Ой, я уже одну сирену сделал. Вот. Вот она, смотрите. Классно, да? Очень классно. Ладно, давайте делать уже саму шею, где будет. Так, для этого нам нужен больше кусок. Так, намного больше. Чего? Так. Так, а на чем мы лепить будем? У вас возникает вопрос. А вот на чем. На одном месте. Кстати, это просьба, чтобы вы поставили лайк, потому что у меня мало лайков и вообще нету подписчиков. Потому что, пожалуйста, подпишитесь, потому что у меня вообще нет подписчиков. Вы представляете, классный ютубер, а у него нет подписчиков. Пожалуйста, поставьте лайк. Когда мы наберем хотя бы больше 2 лайка или хотя бы 1 подписку, я выложу новый ролик.
Вот. Вот, смотрите, как я уже прикрепил. В другую сторону, вот. Давайте сделаем вот так вот. Вот. Кстати, а вы знаете ютубера Найсика Бро? Вот я его тоже смотрю. И он мне очень нравится. Короче, если вы его не смотрели, напишите в ютубе Найсик Бро, там выйдут ролики. И там они будут. Посмотрите. Там он делает разные ямы там и прочее. Про Brawl Stars там. Так, ладно, давайте дальше. Вот. Опять такое. Уже, кстати, я вторую серию делаю, почти закончил рот. Так, прикрепил. Дальше белый. Зубки его драгоценные. Кстати, я давно не снимала ролик. Да, вы правы, я очень давно не снимала ролик. Почему? У меня просто на телефоне, которым я сейчас снимаю, было мало памяти. А почему я сейчас снял? Потому что я наконец-то ролик под Банни, кстати, сделал. Посмотрите. Если вы смотрели мои ролики, тогда, если вы смотрели, а вы, кстати, смотрели ролик, мои ролики про вот этот, ну, не могу вспомнить, давно было. Про зомби-апокалипсис 2 части. Смотрели? Если да, тогда вам очень повезло, потому что тогда у меня для вас будет сюрприз в следующем ролике. Ну вот. Кстати, я вот почти доделал. Все доделал. Все, ребят, я сделал голову. Вот смотрите сейчас. Только я сделаю, чтобы она висела. Я сделаю вот так, вот так. Готово. Смотрите. Класс. Скажите. Так, ладно, теперь туловище мы будем, конечно же, делать вот этим коричневым, потому что у меня больше нету черного, ребят. Хотя нет, есть. Давайте мы его потратим вот на руки. Сейчас я его только... Ладно, давай вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. И разровнять. Надо... Все, рука готова. Я думаю... Кстати, в следующем ролике мы будем звонить сиреноголовому. Но только это будет уже на другом канале, кажется. Кстати, мы потом вот это будем скоро делать, конечно. Ладно, давайте. У нас ролик будет 32 минуты ровно. Нет, не совсем ровно. 32. Тогда быстрее давайте. Раскручиваем. Так, жмякаем, чтобы он... Так, давайте второй черный на вторую руку потратим. Сегодня у нас будет день пластилина. Вот, у меня не все. Еще одну половину надо сделать. Готово. Нужно прикрепить. Смотрите, вот 2 руки уже. Теперь надо делать вот это. Нужно делать это, чтобы... тело делать. Зачем же мы руки и голову делаем без... Как же оно будет без тела? Без тела бы вообще никто не мог жить. Кстати, а вы знаете маму Сиреноголового?
Ее зовут Большая Сирена. Она выплевывает из своего рта слизь розовую. Фу. И там появляются сирены. Потом они вырастают, и получаются сиреноголовые. Кстати, сирены сразу вот такие вот. Так, давайте я покажу вам, как у меня все лежит. Вот так вот у меня все лежит. Вот. Кстати, я посматривала, чтобы просто не было такого вот, чтобы вы видели не то, что я хочу. Так, ладно, давайте продолжать. Как я чуть не забыл. Ночи надо сделать. Я забыл вообще. Мы сегодня вообще весь коричневый потратим. И черный уже потратили. Нет, не потратили. Вот это на что потратим? А, я уже знаю. Но заранее сделаю. Ребят, сегодняшний ролик произойдет с себя. Если вы хотите, чтобы он еще больше был класснее, тогда давайте сделаем так. Наберем под этот ролик хотя бы 30 лайков, я выпускаю новое видео. И еще одну подписку, ладно? Если хотите каждый, тогда получится больше подписок. Я буду рад. Я могу снять даже 2 ролика. Кстати, я уже поступила в школу. Другие ролики я был в саду, а теперь я в школе, этот ролик. Видите, я вот столько подрос. Ну да. Ладно, давайте делать. Первое готово и на 3. Нет, у нас еще остается. Ладно. Ой, не, конечно. Ведь вы издеваетесь. А, нет, не издеваетесь. Я надеюсь, вы поставите под этот ролик несколько лайков. Каждому человеку по 1 лайку. Пожалуйста. Не ставьте лайки, что не понравилось. Ну ладно, 1 можно, но 2 или 3 это уже, наверное, перебор. Ребят, я просто стараюсь делать ролики, чтобы... То есть я стараюсь делать ролики ради подписки и лайков, потому что все люди классные, все ютуберы. Я нет. Хотя я уже ютубер. Я просто захотел, чтобы я тоже был клёвым. Вот, например, как Индиси Джей, там, как Найсик Бро, как Бананчик. Вот даже как Леон и Пуха, там, Мэрика. Многие. Я тоже хочу. Кстати, я уже, смотрите, ребра сделал. Вот, 4 ребра. Давайте. Я уже много сделал. А никак нету туловища. Ладно, давайте делать. Попробуем сделать это туловище. Ой, давай же. Ой. Вот. Так, давайте пошмякаем, чтобы было мягче. То есть. Кстати, у меня вот это есть. Если кто-то будет смотреть все мои ролики, я тому это подарю. Вот, это я сейчас розыгрыш такой делаю. Только напишите, где вы живете, а то просто так я не могу вам подарить прям через телефон. Опа, его уже забрали, этого я не могу. Вот, точно не могу. Вот давайте попробуем так сделать. То есть не надо так делать, просто скажите. О, хотите фокус?
Это фокус. Если кто знает, не говорите. Класс. Так, он сделал уже. Класс, кстати. Сейчас сделаю я это тело. Так, ноги сделаны. Ребята, ой, это не ноги, это руки. Че я перепутал? Ладно. Ладно, вот. Смотрите, я сделал. Теперь это. Все? Вы издеваетесь. Так. О, отрезали. Теперь закрепляем лучше. Вот такой у меня получился. Осталось ноги сделать. Ой, нужно еще ребра же сделать, точно. Как же я раньше не догадался. Кстати, напишите в комментарии, какие... Вы знаете братьев Сиреноголового? Лично я почти всех знаю. Я даже в него верю. Я сегодня ему звонила, вот. Кстати, я сделаю, как у вас смог. Потом он застынет, это будет моя фигурка. Ой, другой стороной надо поставить. Это будет моя фигурка, которую я сделал сам. Сегодня 8 сентября. Кстати, через 9 дней будет ходить день 17. Берегитесь. Если хотите, чтобы он не затоптал ваш дом, ставьте лайк. За 3 секунды, чтобы он прошел мимо и вас не увидел. 1, 2. Постарайтесь, потому что скоро будет 3. Кто успел, тот супер. Так, ладно, ребята. Ой-ой-ой. Хотя не ой-ой. Уже 18 минут идет. Так, а мы можем еще ноги сделать. Вы поняли? Пожалуйста, хотя бы несколько лайков. У меня всего лишь их 13, в другом 10, я не помню. Мало мне, короче. Я вообще немного я вообще немного бедный, потому что у меня даже в Brawl Старсе 3 игрока. Только Кольт, Роза. То есть 4 игрока. Кольт, Роза, Нита и Шелли. Это плохо. Кстати, на Новый год я буду кое-что делать, потому что Дед Мороз, знаете, что принесет? Нет. Вот, если вы подписку сделаете, я вам расскажу. Это тоже за 3 секунды. 1, 2. Постарайтесь. Иначе не скажу. Ведь еще раз постарайтесь, ведь скоро будет 3. Вот. Кто успел, тому я скажу. Короче, как такую колонку, которой говоришь, 3D, который, короче, что ты говоришь, то появляется, если, конечно, включена колонка. Вот я об этом мечтаю. Никто не понимает, что, но с этим можно шутить и смеяться. Особенно на Хэллоуин. Ха-ха. Ладно. Быстрее, у нас 19.
У нас осталось вообще-то 12 минут еще. Через 12 минут я все. Ой, где я делаю все? Так. Смотрите, Вероня. Да, там мои ребятки. Кстати, это моя сестра. Да, там подписчики мои. Будущие. Веронь, я в YouTube снимаю ролик. Ходи со мной. Я люблю сиреноголового. Помнишь того, у которого сирены есть? Которые страшные дели идиоты. А? Помнишь? Помнишь? О, нет. У нас осталось 11 минут. Быстрее. Делаем ноги. Быстрее, быстрее, быстрее. Ты чего сделала? Она разрушительница. Верунь. Да. Да, пластилин. Не бери, Верунь. Я делаю из него. Пластилин хочешь достать? Сейчас я достану тебе, Верунь. Сейчас. Сейчас нам нужен ножичек. Да, Верунь, сейчас я сделаю тебе. Так, первую ногу я уже сделала, ребята. И теперь, короче, вот эта нога. Так, я ее прицеплю. Так, вот так сжимаем. Ребят, я почти сделал. И у нас время почти истекло. У нас осталось 9 минут. Мне нужно за это время успеть сделать еще и второе. Так, осталось лишь одно, ребята. Не осталось всего лишь 9 минут. Быстрей, быстрей. Делаем, делаем. Почти все, ребята. У меня время почти истекло. Все, давайте. Давайте вот так. Да. Так. Так, ребята, у меня получилась бита. Такая, что одна нога короткая, другая длинная. Вот, я биду исправил. Кстати, я не успеваю сделать второго. Но хотите, я покажу вам первого. Сейчас я сделаю ему хотя бы пальцы.
нормальный сиреноголовому. Нормально. Давайте 2 сделаем, потому что 5 не помещается у него. Так, ребята, у нас осталось 4 минуты. Ребята, я с вами прощаюсь. С вами был канал Валентин Одиноков. Смотрите, сегодня у нас получился вот такой сиреноголовый. Я постарался сделать на первый раз. Ставьте лайк. Моя подписка. Пожалуйста, мои подписчики. До новой встречи. С вами был я, Валентин Одиноков. Пока. Кстати, у нас время еще не стекло. Ну ладно, пока.